Всем большой печной привет, вы на канале Русский Печник, меня зовут Жиров Иван. Мы вновь на новом объекте приступили к монтажу каминной топки Астов. На данном этапе у нас уже сделано, разобрали площадь того, где будем работать, прибрались. У нас была здесь уже, строители для нас уже подняли сюда топку. И, соответственно, она была в каркасе, разобрали каркас. Потом загильзовали дымоход. Диаметр трубы тот же самый, что и на камине, 250. Использовали нержавеющую трубу. Разобрали часть дымохода, чтобы нам можно было снизу работать и сделать подключение. Вот. На данном этапе у нас еще сделан уже суперзол, закреплен на стену. Конструкция у нас будет выглядеть так, что у нас стоит топка. Вокруг нее будет сделан теплоизоляционный слой из суперзола. И уже снаружи будет сделан каркас и снаружи гипсокартон. На гипсокартон будет уже крупноформатная плитка приклеиваться. Соответственно, на данном этапе можете видеть, что мы уже выставили топку. Она у нас вот уже выставлена на своем месте. Подключен дымоход к... здесь уже была труба кирпичная. Соответственно, мы ее загильзовали. И вот к ней включились вот таким вот образом это выглядит. Сделана изоляция стены из суперзола. Ну и сейчас мы будем продолжать это и делать изоляцию уже по кругу самого камина. При установке топки на место надо снять, точнее открутить транспортировочные болты. Находятся они на этой топке справа и слева. И они обычно обозначаются, что здесь вот написано «Внимание, надо открутить». После того, как мы снимем транспортировочные болты, мы можем убедиться в том, что механизм опускания стекла в порядке и он работает. Вот такая вот красота. Сейчас занимаемся теплоизоляцией камина. Выставляю короб вокруг из суперзола. Сейчас занимаемся тем, что возобновляем облицовку внутренней части камина, потому что мы вытаскивали ее для того, чтобы можно было двигать камин. Он все-таки тяжелый, вес у него довольно колоссальный. А внутренние кирпичи и облицовка вот здесь выполнена вот такая вот из металла сделана конструкция. Вот здесь вот подача воздуха. И вот эти панели, они съемные. Мы их вытаскивали. Сейчас их на место вернули. И кирпичики тоже, они были снизу. Это, примерно лишние 100 килограмм веса камина. Может быть, конечно, чуть поменьше. Чтобы было легче транспортировать его здесь, выставлять, мы это убирали. Сейчас все вот на место. Друзья, у нас подходит к концу следующий день. Снимаем в основном вечером, потому что тут стройка сейчас идет, постоянно шум, гам. В принципе, снять днем это довольно-таки сложно. На данном этапе у нас уже сделан короб, практически полностью из суперзола. Перекрыт уже, сделана отсечка. Подготовлена практически полностью выход воздуха из внутренней части, чтобы поставить конвекционные решетки. У нас решетки будут такие вытянутые, Астов. Мы их уже в конце покажем. Будет одна снизу, две сверху. Собственно, короб у нас склеен, скручен. Сейчас занимаемся тем, что будем делать каркас из профилей ТЦ-профиль и снаружи кнауф-сапфир. Сейчас закрепили направляющие вот на стене справа-слева. Ну и все. А завтра начнем уже делать каркас и обшивать его гипсокартоном.
Так, друзья, давайте подведем итоги сегодняшнего дня. Я уже говорил о том, что мы выставили направляющие на стене. Ну и, собственно, построили короб из ТЦ-профиля. В этот раз у нас камин мы делаем в таком виде. Из суперизола вся внутренняя часть. И из вот ТЦ-профиля у нас выполнена наружная часть. Будет гипсокартон сапфир и под облицовку крупноформатной плиткой. Столкнулись с профилем впервые. Профиль очень понравился. Очень удобен в работе и довольно-таки хорошая, надежная конструкция получается. У него толстый профиль, он сам по себе металл толстый. И соединяется вот такими вот элементами угловыми. И, соответственно, делает жесткое соединение. У нас как вот соединено вот здесь, так же и вот здесь есть. Идет по кругу профиль. И у нас и вот здесь соединение, здесь. Очень удобно и получается такая очень внушительная конструкция, надежная. Так, также мы сделали вот такие вот выходы решеток из суперизола снизу и сверху. У нас решетка, я сейчас покажу. Сейчас. Так, вот смотрите, друзья, у нас вот астов, у нас топка астов и решетки астов. Вот так они выглядят. У них закрытая часть, вот эта задняя. Они стоят, вот у нас выход воздуха и заход воздуха происходит вот через такую вот часть. И так как вот у нас вниз это все идет, мы сделали такую же конструкцию, что у нас выходит он, так как у нас здесь расстояние большое, плюс еще плитка будет, гипсокартон, и надо, чтобы она туда попадала в воздух. И вот вынесли такими вот каналами, что здесь, они вынесены вперед. И уже вот, здесь такая пустота, как раз вот для, которое отверстие показал в самой решетке. Вот. Они у нас будут выходить, и, соответственно, плитка уже все поверх будет наклеиваться. Тоннель вот этот вот, который идет вокруг, ну, сам портал у нас камина, он будет осуществлен из металлов. Сам весь массив из плитки, а вот эта вся часть будет рамка из металла сделана. Я, в принципе, рекомендую, это самое лучшее решение, потому что плитка, здесь идет нагрев довольно большой, и плитка в большинстве случаев может отвалиться, особенно с верхней части. Ее сюда что-либо приклеить, это большая проблема. А рамка из металла, она решает эту проблему, и она получается как в стиль самой топки, выходит, и все в цвет черный, очень красиво. Вот. Также есть астов, делают эти тоннели, но мы с дизайнером решили сделать это все сами под определенный размер. Завтра останется только гипсокартон, и все готово. Сейчас будем затапливать камин первый раз, приготовим дрова, для того, чтобы у нас обгорала топка, обгорала краска на топке. Эта процедура обязательна, я уже в предыдущих видео объяснял, что надо обязательно протапливать и не бояться того, что идет, если в помещении мы это делаем, идет сизый дым от топки, потому что это обгорает краска. Если есть возможность, лучше обжечь топку на улице. Но это не всегда возможно, из-за этого вот сейчас как раз вечер, все уже ушли, окна откроем, затопим, чтобы весь этот нагар уходил. Вот, собственно говоря, первый огонь в камине. Уже подкидываем немножечко дров. Вот такая красота. Так это все выглядит. Ну, огонь над турбайтом. Ну что, друзья, вот и еще один день подошел к концу, и мы подводим итоги окончания нашей работы. Короб полностью готов. Обшили его гипсокартоном, как уже говорил, сапфир. Поставили решетки, чтобы для сдачи, для наглядности, как это выглядит. Она стоит вот одна снизу, две сверху. Такая, ну, снаружи это выглядит как черная рамка. В принципе, стильно, просто, лаконично. Все в стиль вот этого камина. Все будет в крупноформатной плитке.
Дизайн проекта, я думаю, мы прикрепим, чтобы вам было понятно, как это будет вообще выглядеть, какой был план, от чего отталкивались. И, соответственно, надеюсь, когда уже все сделаю, точнее, все здесь сделают, фотографии пришлют, и уже окончательный вид будет понятен, как все получилось. Но у нас осталось только сдать объект заказчику, дизайнеру. Все сейчас, когда придут, затопим еще раз, покажем, все расскажем, инструкцию дадим, которая как раз идет в комплекте, от себя свою инструкцию. Ну и, собственно говоря, все. От вас я попрошу только поставить лайк, оставить комментарий, подписаться на наш канал. Если вы хотите тоже построить себе камин, печь, банную печь, барбекю, все что угодно связанное с огнем, обращайтесь в компанию «Русский печник», с удовольствием вам поможем.